Всем привет! Включение со солнечной Черногории. Поздравляю вас с днем свадьбы. Желаю счастья, здоровья, удачи, как всегда. То есть всего-всего самого лучшего. Как в кавказской поговорке. Высоко-высоко в горах, там, где летал гордый орел, к нему подлетела гордая орлица, и они начали летать вместе. Вот я желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы были-то на высоте, с кайфом летали по этому городу, и по не только по этому. И все у нас было хорошо. Поздравляю, дорогие мои! Наташа и Саша, від чистого серця я вітаю вас з цим святковим та урочистим днем вашого одруження. За ваше щастя, молодята, за те, що ви тепер удвох, за ваші будні, ваші свята, за те, щоб допоміг вам Бог сім'ю міцну навік створити, любов та ніжність зберегти, до внуків, правнуків дожити, до шани їх і доброти. І щоб усе було як треба, діліть усе завжди навпіл. Кохання і прихильність неба, і хліб, і сіль, і радість, і біль. Хай любов та терпимість, ніжність та ласка, розум і доброта допоможуть вам у вашому сімейному житті. Уважаемые молодожены, поздравляю вас с официальным бракосочетанием. Отныне ваши отношения регулируются не только общественным мнением и совестью, но и семейным кодексом. Желаю вам в него никогда не заглядывать и жить в уважении и взаимопонимании. Будьте счастливы и берегите нервные клетки друг друга. Всех благ! Мои друзья, прежде всего желаю вам счастья, потому что это наиважнейшее. Żebyście się kochali, a w tym wszystkim pozostali sobą. Żeby nigdy nie brakowało wam wokół wspaniałych ludzi. Żeby nie brakowało również zdrowia, ani pieniędzy. Żebyście mieli na kogo liczyć i żebyście spełniali swoje marzenia. Razem i osobno. Drogi moi Natusia i Saszuni. Сьогодні у вас щасливий і радісний день. Ви заключили шлюб. Саме ви поєднали дві родини. Корчинських і Кравченків. Цей день хочеться вам побажати міцного здоров'я, любові, приємної і взаємної, лебединої вірності, ангела-охоронця і Господнього захисту. Саме хочеться побажати найбільше вам щастя, тільки не такого, як сонце, бо воно пече, не такого, як річка, бо вона тече, не такого, як вітер, бо він віє, а такого, як небо, бо воно безкрає. Вірко молодим! Дорогі внучата, поздравляю вас з днем вашої свадьби. Ви довго к этому шли, провели свої чувства. Сьогодні ви об'єднали свої судьби в одно целое, создав дуже святое сім'ю. Дуже хочу, щоб ви прожили довгу і щасливу життя, щоб наповнили свій дом благополучием і радістю, подарив чудесних діток. Желаю редких ссор и радостных примирений. Желаю, чтобы вы всегда и во всем верили друг другу. И хочу, чтобы вы были очень счастливы. Ну, Тамара Сергеевна сказала очень хорошо, по-женски все ласково, все хорошо, все будет хорошо. Ножик положить. Ничего хорошего в жизни не будет. Я вам сразу скажу, трудности будут очень большие. Прежде всего, родите ребенка, воспитайте его. Дай Бог вам здоровья и терпения этому сделать. А что касается Саши, я скажу, что надо быть мужчиной всегда в жизни. Всегда в жизни быть мужчиной и добиваться этого. Я, конечно, вам желаю счастья. Желаю, прежде всего, здоровья. Чтобы было здоровье на это все дело. И, Саша, будь хозяином жизни. Я желаю, конечно, вам счастья. Я думаю, что у вас все получится. Дай Бог найти работу такую, чтобы была по специальности. Не забывай все и будь хозяином жизни. Дорогие наши Наташа и Саша, поздравляем вас с законным браком. Желаем вам счастья, здоровья, любви, удачи, везения во всем. А также желаем, чтобы все у вас получалось, что вы задумали, выучиться и работать. Всех благ вам! Ну, я полностью присоединяюсь к вам, дедушка. Всего вам доброго, счастья огромного.
Тут мы редко видим, все равно. Да и напомню, я люблю вас. До свидания. Дорогі наші Наташка і Сашка, вітаємо вас з днем вашого весілля, бажаємо довгого і щасливого життя в мирі і злагоді. Та нехай усі ваші бажання здійснюються. І всі разом ми літаємо! Дорогі Наташа і Саша, вітаємо вас з днем одруження. Бажаємо вам щасливих світанків, романтичних вечорів та пристрасних ночей, міцного здоров'я. Будуйте своє життя та благополуччя разом, щоб у вас було завжди взаєморозуміння, повага один до одного. І, звісно, діточок як зірочок на небі. Да. Да. Наташа, тост для тебе. Ти повинна бути щаслива і нікому більше нічого не повинна. Горька! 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 Вот и все, прощай, свобода, окольцованы теперь общие теперь доходы, потолок и стол и дверь. Я желаю вам, супруги, будьте счастливы всегда, чтоб скучали друг по другу, ну а вместе никогда. Всем привет, дорогие наши дети, Саша и Наташа. Вы теперь семья, муж и жена. Если вы выбрали друг друга, значит, вы дороже друг другу всех на свете. У нас с папой самый замечательный, самый лучший, самый хороший, самый любимый ребенок на свете. И, конечно, для себя он мог выбрать точно такого же самого замечательного и лучшего ребенка на свете. Пускай ваша совместная жизнь строится на поддержке, на доверии, на понимании друг другу. А самое главное – любите, цените и уважайте друг друга. В этот прекрасный день пожелаем вам любви, счастья, веселья, богатства, всего самого-самого доброго. И всегда можете рассчитывать на нашу поддержку. Мы вас очень любим и всегда рядом. Ваши мама и папа. Пока! Пока. Привет, поздравляю вас со свадьбой. Желаю вам счастья, любви, взаимопонимания, здоровья. Да. Надеюсь, что у вас все будет хорошо. И вы когда-то станете такими же успешными людьми, как я. Ну и будете флексить своему Ламборгини, реально. Любимые наши дорогие, здоровья, любви, счастья и удачи вам уже, наверное, все это пожелали. Но мы присоединяемся к этим всем поздравлениям. Мы желаем вам мудрости и с этой мудростью пройти сквозь года. Поддерживайте друг друга, слушайте друг друга. Цените друг друга, обожайте друг друга, уважайте друг друга, будьте верны друг другу, заботьтесь друг о друге. Жизнь полна сюрпризов, но я надеюсь, все эти сюрпризы будут только положительные, хорошие, приятные. Любите друг друга, пронесите всю вашу любовь, все ваше обожание друг другу на все ваши года. Отдельно хотелось бы сказать об обнимашках. Обнимашкайтесь. Обнимашкайтесь почаще. Утром, вечером, на прогулках. Обнимашкайтесь. Это особый вид отношений. Поздравляем вас. Будьте влюблены друг в друга всегда. Да. Всем привет. Санька, Наташа. Поздравляем вас с важным днем. Сегодня вы стали не просто парой. Вы стали маленькой семьей. Так много хотелось сказать вам в этот день. Всегда думала, что вот Саша будет жениться, и я ему на свадьбу посоветую много-много чего мудрого, мудрых слов скажу, каких-то важных. Но не буду этого делать. Я только скажу, чтобы вы любили друг друга, ценили и уважали в любой ситуации, неважно, что бы произошло. Обязательно баловали друг друга и поддерживали, радовали в любой ситуации. Ну а мы со своей стороны, я хочу сказать, что мы вас всегда любим, когда бы вы ни позвонили, что бы вы ни сделали. И всегда будем вас любить и поддерживать. Теперь передаю слово Сережке. Саша и Наташа, я вас поздравляю с самым важным днем в вашей жизни. Я желаю, чтобы этот
день стал началом вашей новой жизни, чтобы у вас все стало намного лучше, чтобы вы были счастливы, чтобы у вас все было хорошо. Я хочу вам пожелать лишь любви, чтобы у вас всегда находилось друг на друга время, чтобы вы проводили его вместе, и всего самого наилучшего.